Доброго ранку всім, трохи є новин. Е, вам розповім свої думки по цим новинам. Е, в общем, об'являю флешмоб, а крошка понад усю. Може така ж У нас сахара більше 40 градусів. Я на вулицю вийшов. Як вийшов, так і зайшов. Це кошмар. мой там подписчик, мой э, друг пишет, как вам в такую жару, как там на ЛБС на фронте. Я говорю, ну у меня нет опыта, когда так жарко было на фронте. У меня был опыт э, внутри страны, в лагерях. Был я как раз в это время на речке Гнилая 5, там где э, в Житомире мрамор добывают, гранит. Даже когда по Житомирской области едешь, там, извините, стоят куски гранита, они вдоль дороги продают. Ну и памятники, понятно. И водопад там был на полигоне, помню, такой небольшой. И я купался, да. Встаешь рано в лагерях базовых, учебных. А потом до обеда у тебя на полигонах учебо, учебные, учебные стрельбы. А потом ты кушаешь с котелка. Ходишь везде с котелком со своим и с ложкой. А потом, у кого как? У офицеров работа с бумагами. Тетрадки, таблички заполняешь. А солдаты уже отдыхают после обеда. Ну, это в лагерях. Ну, и можно сходить пару раз в день в речку. В том месте, там, где у нас в лагерях, она текла. Она была пол, полметра глубиной всего. Ну, чистая. Ну, так как бегемоты вот удержали. Ну, а понятно, что сейчас на передке, в броне, в каске, это можно с ума сойти. И я считаю, что давно уже в Украине нужно вводить шорты Они введены в России и в других странах. В Британии. В Британии еще в 40 годах. Но ну, у нас все архаично. Мы <клес> очень медленно думаем. В общем, окрошка понад усю. У меня в Телеграме будет флешмоб окрошка. Был флешмоб борщ. Умею варить борщ 5 видов <клес> благодаря Ютубу. Начиная от постных заканчивая с фасолью с грибами. Ну, свининка, понятно, как всегда, по феншую. Казак повинен мати вміти варити борщ. Повинен в казанах. Ну, і на фронті на триногах варили і борщі в казанах, і картошку жарили на таких листах. Вот как раз стрельбище в Житомире, там где мин много, ну знали как там ходить, и там грибы никто не собирает. Они такие были, но ну, если в руке держишь, он такой огромный, белый. Картошку покрышил и все. В сильно пожежа, у нас так и РФ, были и кинжалами, и шахедами, мои впечатления, мешканцам Гудска. У мене сьогодні буде Вог називатися магічна цифра 10. 10 це не номер на футбольці Марадони чи Месі. 10 це цифра, на яку вмикаються мізки Дональда Адольфовича Трампа. Он же Краснов. В общем, вчора он видавав спичи один за другим. Він мене водит за нос. Он, как всегда, мил со мной, но это до избы. Я зол, как никогда. Я помогу Украине. Их много гибнет, им надо обороняться. Я принял решение отдать Украине 10 ракет, которые выделил раньше Байден. Он вообще понимает, что такое 10 ракет. 10 ракет это для утреннего ранка в Уцке сегодня. Все. Ну ладно. 5 ракет в Уцку, 5 Киеву. Это два города на одно утро. Но он уже растрандел про это на, весь, на всю Ивановскую область. Окет Мартин производят на данный момент этих ПАК-3 МСЕ 550 ракет, но они выступили с заявлением, что мы понимаем всю угрозу э, в ракетной баллистике от других стран, они будут до 2027 года производить аж 650 ракет в год. Они на 100 ракет в год будут больше производить. Америка такая страна, что если им надо, они, у них были времена, когда они за 3-4 за дня делали корвет или линкор. За 4 дня. А тут они аж на 100 ракет будут больше проводить. То есть они забили большой толстый болт. Украина должна с Германии и с концерном MBDA разрабатывать свою программу PRO. ПРО. Ну не сами. Бо мы сами таке зробимо, что мама дорогая. Вен-Лист США в Советскому Союзу был оказан на 11,3 миллиарда долларов. Советский Союз кинул США на 90% бабок, не заплатили ничего. Пару раз несколько траншей сделали один при Сталине небольшой, и потом при Брежневе два маленьких. 90% денег не было выплачено. Это эквивалентно 180 миллиардам долларов в ценах 2016 года. В эту сумму входят поставки готовых изделий станков полуфабрикатов, продовольствия топлива. И в том числе оружие. Ну, то есть все, все кужухи, пуговицы на кужухах делали в США. Тушняк. Может солдат, если не поест, он же не воин. Ну, это в отличие от Трампа, Рузвельт что делал? Он поставил 14.

Студибекеры делались в иране ехали через Азербайджан в ссср на этих Студибекерах стояли эти катюши выходила на берег катюша уже слова не помню вылетели он нам 10 ракет дает и сидит чучело рядом Хексет, который, типа, сам принимает решения, головой может. Они под угрозой. Да если мы под угрозой, что вы останавливали? то, что это Байден выделил, Байден. Вот этот плохой Байден <социт> выделил это все. Вот вчера я включил Альфа-Медиа, там вот этот <социт> мудак, этот выступал Фельдман с мудаком Небоженко. не говорят, это ж, это ж Байден нам не помогал, и Трамп начинает в эти игры играть. Вы конченые. В, закон, в Конгрессе нет ни одного законопроекта по поставкам оружия нам. Немцы сейчас просят за бабу две батареи за живые деньги, и он начинает там что-то своими мазами шевелить. У США на тырвах стоят тысячи э, видов вооружения, третьего тех уклада, который нам будет за края и атакующие эти вертолеты, Апачи и т.д. и т.п. И бронетранспортеры можно поставлять не такие, как они нам поставили 1926 лысые, а с обвесами нормальными. Там обвес стоит дороже, чем сам бронетранспортер. Они нам мыльницы поставляли, которые еще разбирали внутри. Твою мать. Десять ракет он нам даст. Я хочу вообще к нему позвонить или написать ему на его страничку Труш Сосал и попросить у него две... Что у него попросить? Ведро кабачков синих я попрошу. И попрошу две жмане семочек. Семок. По узкой. У него будет позывной щедрость. <клыв> не падла, не? Я вообще не, пов... не верю в его эту помощь. Оно говно родилось. Его сестра старшая говорила, судья от партии в Нью-Йорке. Он говорит, он у нас говнище в нашей семье. Говорят, что к нему можно найти подход, если достать его ну, член смотни и, и лизать его. Да впал он, Господи. Казаки так не ведут себя, чтобы еще просить у какого-то говна пососать его шляпу. С утра у меня есть такое хобби, заболевание, иногда швеца слушаю, Юрия. Юрия Борисовича, я запомнил его отчество, мужа, его так этот, называют только, пончик наш, розовый пони на контрабасе, Юрий Рашкин, Юрий Борисович. Юрий Борисович поздравил заужного с днем народжения, сказал, что это самый видательный гетьман за всю историю Украины. Я такое не считаю. Заложный провалил все, что можно было. Армия была вообще не готова к этой второй фазе. Рассказывал сказки на плюсах, что все хорошо. Как, как везде все хорошо. Из опыта его командования направлениями. Ну, друзья, офицеры под его командованием. Ну, вообще ни о чем. Ну я его тоже поздравляю. Он такой, он ни рыба, ни мясо. Но его выберут, бо у нас даже Виктора Федоровича Януковича выбирали. Нашим людям, что не в сунь, все выберут. Но что хорошо у Юрия Борисовича, что он перестал поздравлять Игоря Смешку. Где Игорь Смешко и Юрий Борисович? Вы же так хвалили этого где он, Дэвин. Где как сказал этот Швед, что он на ответственном государственном задании. Ну да. Смотрел передачу, как Российская империя и СССР кроили границу Армении и Азербайджана и подразумеваю, что Азербайджан имеет много общего исторического с Турцией. Ну и прямо в клин били там между нахичеванием, но ну, делали все так, как падлы. Чтобы этот азербайджан мучился и не мог, и не имел логистики с Турцией. И поставили даже пограничников. Представьте, в Армении пограничники российские. Это же позорище. <coughs> Гордый армянский народ, <coughs> и который отымели жопу россияне. Чего у вас пограничники россияне? Смотрел Юрия Рашкина, вывалился, его надо слушаю, чуть, уже мало, то много слушал, сейчас 2%. Если я о ком-то начинаю мало говорить, значит я его вообще не слушаю. Уж я послушал кого-то 2 минуты, я все равно его прокомментирую, могу я посрать. <сверхиогор> Серхио Гор уже всплыл в этом, в Ташкенте. <связывание> Он выражение с Ташкента. Но его так зашельмовали, что ну, ФСБшники, что мы до конца не узнаем, откуда был Серхио Гор. Я же рассказывал про помощника Бенгуриона, его с поличным поймали, передавал документы послу, ну, резиденту советской разведки. То, пока он жил в Европе, так они, Масаты, не установили его настоящую автобиографию. Юрий Швец говорил, что не страшнее иммиграционного инспектора на границе либо прокурора в США это выходца из СССР. У них такая, такой девиз: я приехал, после меня закрываем границы и на любой другой это понаехали. Ну, это так Бруклин живет. Ой, Брайтон. Читал объявление, что женщина 62 года на Черкащине Прыгнула в колодец после того, как новости послушала. Запоминаем, там кто бы что вам не говорил, Черкасская область это была стоянка, в которой они потом обосновались Пятигорцев, Черкасов. Они же сейчас в новой литературном формате называются как черкесы. Черкасская область произошла от слова пятигорцев. Пятигорцев нанимали на войну Великое княжество Литовское, потом поляки, ну, в том числе и Царская империя, и гетьман Гайдашная. эти пятигорцы обжились в Черкасской области. Сейчас из них она и назвалась Черкассы. Потом огромная диаспора осталась в Польше. Они считаются элитой польской, хоть и немногочисленной. Были такое понятие польские гусары, это были татары. Они самое активное э, принимали участие в сражении, начиная от э, битв Наполеона 1812 года на стороне Польши, заканчивая Первой мировой. Да. Правая рука Белсудского окружения вот, были татары в этой ПСП э, польских социалистов. и ну, Татары самое активное участие призме. И в том числе есть большая диаспора татар э, в, в Литве. Смотрел, там арестовали двух иностранцев, приехали к нам и ходили с флагом на национальный флаг Украины, там нарисовано в центре свастика гитлеровская. И снимали это на видео. Вночі у нас там были попадания в місто риск. Риск это слово рыво. дали им порыву. <клух> Німеччина планує додатково выделить 33-14 миллиардов євро на допомогу Україні протягом наступных років, заявив представник Бундестага. После революции в СССР, это, ну, то Ярополком же назвал Алферов, а в честь этого гомосексуалиста Алексея Арестовича Арисом назвал богом войны сына Романенко, то после революции в СССР появилось много необычных имен, образованных из лозунга имен вождей, названий, профессий и понятий. Эти имена были призваны отражать новые идеалы ценности советского общества из лозунгов да здра, перма, да здравствует 1 мая. Кукуцаполь, это кукуруза, царица полей. Ну, детей называли кукуцаполь. Да здравствует да, да здравствует смычка городов деревни. <клёх> Потом были имена у девочек Чел... Чельнальдина. Челюскинцы на Чельнальдина. <клёх> вот это папы мамы гонят, да? персострат, первый советский стратостат. Кравсил, красная армия всех сильней. Девочек называли еще успепя, это успехи первых пятилеток. И Аюшминальд, в честь Оюшмита на льдине. Вот это дурачки, да? Вот тот уже себя застрелил, его застрелили в воскресенье, а уволили в понедельник министра транспорта Российской империи. Ему нужно было давать показания на Ротенберга выше. А Ротенберги это близкие друзья Путина. Ну и решили его застрелить, сказали, что он украл много денег по ФС. Иран приобрел китайские ракеты класса земля-воздух СЭМ. Это новая разработка. Там у них была HQ9, а они сейчас купили HQ, я не помню, 21, по-моему. Показатели этих ракет я не знаю. Также читал много про католицизм Средневековья. Средневековье и смотрел передачу у Дудя. Продажа индульгенции как массовое явление была характерна для позднего Средневековья и раннего нового времени, особенно в католической церкви. Индульгенция представляла собой отпущение грехов, которые можно было получить за деньги, что вызывало резкую критику и стало одной из причин реформации. Но я должен сказать, что в 90-е, вот если там киллер шел на задание, убивал людей много, либо был глава АПГ, там лечил кого-то предпринимателя, то ты шел и брал индульгенцию. Вот один из них, таких ярких примеров, правая рука ПГ Нарики, Богдан Гулямов, он был президентом БК Киев, будивельник, строитель команды. Он сейчас поп, Богдан Гулямов поп. Слово масон происходит от французского, означает каменщик. Французское слово, в свою очередь, имеет корни древнего германского мейкон, что означает «делать» восходить. В общем, получается, ложе они называли место, если они строили каменщики, какой-то храм. Рядом была небольшая подсобка, в которой они складывали свои инструменты. она это называлась ложей. А человек, который строил этот храм, назывался каменщик, масон. И получается, так произошла масонская ложа. К масонам отношусь крайне классно. Это люди-визионеры, которые правильно развивали общество и давали общие посылы в нужном направлении. В масонах нет ничего плохого. Слово «вермишель» происходит от итальянского «вермицелия», что в переводе означает «маленькие червячки». Учим этимологию. Вот и «вермишель», бачите, у нас в украинской мове есть такое слово. Я помню, помню, в Радянском Союзе была такая картонная желтого колера Коробки картоне, с ней была вермишель, но она злыпалася. И там была нарисована еще яйцо. И ложка. Чи Веделка, я уже не памятаю. Не помню. Так. И в древние времена, когда появилось течение протестантов реформации церкви, то началось иконоборчество. Напоминаю, что с иконой боролись еще в Византии. Если кто-то хочет прокачаться по теме Византии, рекомендую Минаева передача «Византия». Он разложил Византию буквально на тысячу лет. Это было страшное дьявольское государство идиотов и конченных придурков, которые убивали и травили друг друга с утра до вечера. И после того, как пала Византия, появилась, новый же Рим в виде Москвы. Так вот, и там же в Византии столетия до Ирины царицы, которая выкола глаза своему родному сыну, боролись с иконой. И аналогично с иконами начали бороться протестанты. Что они делали? Они подходили к какому-то храму, там, где стояли лики святых, видели изображение лица, и спиливали лицо на этих статуэтках. У татар должность командира сотни называлась юзбаши. Напоминаю, что Бадан Хмельницкий был несколько лет в плену у турков и плыл, ну, греб на галерах, изучил их культуру и турецкий язык. И, в принципе, татары, когда его ну, Хмельницкого кинули на берестечки, и взяли в плен на короткое время. Это ж у поляков тогда уже сложились плотные и тесные отношения с татарами. И они так развивались и продолжались долгие века. Я вчера рассказывал о понятии галутвенные казаки. Это называется в переводе галытьба. Это термин обозначает же беднейшую часть Донского и Запорожского казахства. Говут венные. И почему Сагайдачный обращался к Москве как к партнеру? Потому что поляки у Сагайдачного была сич, но она была без экономики. И он не хотел жить за счет набега. Ну, например, набежали на Варну, ограбили, есть типа бабу. То есть он сделал, он на первом этапе стал ну, этим пиратом Черного моря. И для того, чтобы систематизировать государственное свои, получить откуда то финансирование. А поляки постоянно ограничивали объем реестра и объем войска. Хотя, например, просили, чтобы в реестре было на содержании казны короля Польши 3000 казаков, а в бой просили прийти 40 тысяч. И Сагайдач говорю, так не бывает. Так не бывает, что вы содержите только 3000, а воевать просите 40. Если вы просите воевать 40, то вы должны содержать хотя бы 1010-15. И поэтому он контактировал с Москвой, чтобы быть с ними партнерами. И когда говорят, что поход на Москву был неудачным, это неправда. Благодаря Загайдачному появилось Деулинское перемирие, которое дало Польше возможности передышки на 15 лет. 15 лет это много. По нынешним временам у нас даже много 8 часов. 8 годин. Ошем годжин. Так. И, кстати, по этому же перемирию Черниговщина тогда не, не ну, отошла к полякам. Ну и напоминаю, что когда были обмены, как обычно, как и сейчас, вот мы сейчас Ануфрия будем выселять, а я считаю, что его не надо выселять, его надо обменять на бойцов пленных. И Филарета они привезли, получили своих пленных. Ну и повторяем, повторением мать учения, что до 35% войска Сагайдачного, которые лучше всех воевали, их московиты разобрали по своим регионам. И личная охрана у Петра Первого были тоже казаки Мазепа. Хочется сказать о мощах Еремы Вишневецкого, которые сейчас лежат. Это не настоящие мощи. Это придуманные настоящие мощи сгорели. Узнал, что такое понятие пулены. Это такие башмаки с длинным носком заостренным. Они были очень модные. И они еще назывались Краковы. Пу Пулены, потому что они делались в Польше. Это в средневековье, в 14-15 веке. И хочется сказать, что мы употребляем часто слово тамплиеры. Там по это в переводе святыни храм. И тамплиеры на себя называли храмовники. Сейчас штаб-квартира Мальтийского ордена находится в Риме возле вот этой испанской лестницы. Из приятного аэропорты России находятся в блокаде, летит какой-то наш дырчик один, и они закрывают воздушное пространство. И день простоя стоит примерно что-то около миллиарда рублей. То есть мы за вот этот месяц им сделали убытков на миллиард долларов. И также много читал про чуму. Один из источников чумы это были китайский шелковый путь. Приносили с крысами и с богами. И первая эпидемия чумы пошла из Керчи, нынешней Кафы. И когда началась чума в Европе, она пошла с Италии, то местное население нашли виновных, ими оказались евреи. И они начали убивать массово евреев, потому что считали, что они колдуны и распространители чумы. Да, вот так бывает. Когда ты не можешь найти четкого объяснения, ты знаешь, кто виноват. Тот, у кого пейсы. Ну, а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Лайкаем. Я благодарен вам вчера за лайки. За поддержку буду очень вдячна. Все в описании. Верим в наикращее.